Всем привет! Хочу показать вам то, что мне пришло с Китая недавно. Другими словами, пофиг веньки и мороз. Или, как говорят у нас в России, готовь сани летом, так как зима уже кончилась, а ко мне пришла вся эта байда. Вот стельки теплые. Показываю, что можно их резать по размеру. Можно их стирать. Провод очень высокий, и вот высота провода, вот, ну я не знаю, очень высоко, где-то, я не знаю, 1,5 метра, наверное. И вот USB для подключения к этим, уже я опять забыл, как называется. Ну что, подключаем. Вот они как у меня стоят, пауэрбанки. Здесь у меня сразу же все по походному сделано. Ну понятно, да? И также здесь по походному все сделано. Вот в Китае также выпущена вот такая штука. Уже использую 5 лет. Вещь классная. Потом будет видео, сниму обязательно. Возьмем пауэрбанк. Возьмем пауэрбанк 1, пауэрбанк 2. И к этому пауэрбанку, он у меня уже конченый, в принципе, ему тоже уже лет много, подключим сейчас вот эти вот стельки, скажем так. Вот. Есть ли тут чего? Есть что-то. И попробуем, вот градусник взял, положим, что там нагреется, не знаю. Но так, ой, не то нажимаю, но так нагревается, в общем, вот так, что придавить я. Нагреваются они в районе 40-55 градусов. Так, еще одно пришло. То время идет. 23,5 у нас тут градусов, кто видит. Сейчас, на момент. Так, вот еще что пришло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штук. Это в любое место накладываем. Тоже высокий провод. Тоже под USB. Вот размер. Закрывается колпачком. Так. Ставим. Где он у меня второй? Второй ставим. Второй USB ставим. Насколько хватает пауэрбанка, я не знаю. Это у меня на 20 тысяч. Вот. Оп, вот нули. Вот нули почему-то не хочет сработать. Или я не то воткнул, не знаю. А вот, все. Видите, замигал это. А, не видно было, или видно, не знаю. Лампочка замигала, на кнопке замигала. И, значит, что? Чтобы их включить, нажимаем долго, держим. Вот, пошел таймер. И вот сейчас идет переключение, значит. По-моему, малое, средний нагрев, потом максимальный нагрев. Вроде так. Я еще не пробовал. А, это мы выключили. Фу, блин, надо как-то временно. Так, таймер. Вот. Это малый нагрев идет синий. Средний нагрев этих пластин идет. И максимальный нагрев этих пластин идет. Выключаем. Для этого я взял еще вот эти вот две кнопки в придачу. Но я их вытаскивать не буду пока. Пакеты вот они две. Для стелек, чтобы тоже регулировать. И еще, значит, если мне будет эти 7 штук много, как бы, пластин, да, ехать на буксировочке, на снегоходе, ну, понятно, да, я что делаю? Я вот этим проводом, вот тоже китайский, вот они провода у меня, вот они провода. Несколько пластин разъединю, и если они мне не нужны, в целях экономии пауэрбанка, я их просто отключу и оставлю дома, как бы. А если нужны все будут, то подключаю все. Ну, понятно, да? Тут и на грудь, и на почки, и на те самые места хватит. По-моему, 7 штук. За глаза. Правильно? Так, ну что, смотрим тогда, что у нас тут.
О, блин, съехала. Ай! 28 пошло. Да тут неправильно, мы греем просто, вон, 28,1. Все съехало, пока мы там разговаривали. Он пошел он бежать нагрев, видите? Прямо бегом бежит. Упал гораздо с ним, пока разговаривали. Улетел. Ладно, посмотрим еще. Ну что еще могу сказать? Вот зарядным вот этим вот вообще пользуюсь. Вот так вот. Чтобы видно было, какая классная вещь, хорошая вещь. Под 3 ИАА, и 3А, и 186,50, 18650, как говорят обычно. Я наоборот говорю. Идеально заряжает, идеально скидывает, очищает. Нету, не остается памяти, ну ничего, уже эксплуатирую 2 года. И как бы стабильно эксплуатирую. У меня постоянно эти батареи, аккумуляторы, я ими постоянно пользуюсь. У меня несколько налобешных фонариков, в палатку. Ну, в общем, много-много. Постоянно они у меня торкают. Вот навигатор тоже туда же, тоже с аккумуляторами, с этими. Вот. Если что, могу порекомендовать. Вот есть в Китае вот такие вот аккумуляторы. Вот такие. И 3А, и 2 они есть. Емкость их не очень большая, я уже не помню. Но это 900 миллиампер. Кстати говоря, емкость они держат, заявленную даже больше. И те, которые вот побольше, эти самые, у них только нет больших. 18650. Но они как бы лучше держат, хоть емкость меньше, а лучше держат на морозе, чем другие, которые у меня есть. Вот, уже 41,3, 41,5. Ну, в общем, греют телечки. Нормально. Также и тут заявлено, я уже не помню, выкинул бумажки эти. Это самое. Ну, то же самое. В 3 нагрева. Ну и тут поставлю, как я уже говорил, вот эти вот засуну кнопки. И тоже будет в 3 этих регулироваться. Ну все. На этом все. Пока. Всем удачи. Кому надо, ищите. Это 300 рублей стоит. Это около 700 рублей. В Китае. Может, она найдет дешевле, я не спорю. Есть полностью жилет уже одеты на это все это. Но это уже там деньги другие. Плюс еще размер не знаешь какой. Пришьют китайский на мои могучие плечи и все. Чего потом расшивать. Все, всем удачи на этом. Смотрите, оценивайте. Надо, берите, не надо, не берите. Как бы так.